Аускультация сердца проводится в 6 точках аускультации, 4 основных и 2 дополнительных. Первая точка аускультации совпадает с верхушечным толчком. Вторая точка аускультации располагается во втором межреберье справа от грудины. Находим угол Людовика, второе ребро, сразу под ним второе межреберье. Точка аускультации аортального клапана. Третья точка аускультации во втором межреберье слева от грудины. Угол Людовика, второе ребро, сразу под ним второе межреберье. Точка аускультации клапана легочной артерии. Четвертая точка аускультации – основание мечевидного отростка. Точка аускультации трехстворчатого клапана. Пятая точка аускультации – точка Боткина-Эрба. Третье межреберье слева от грудины. Угол Людовика, второе ребро, второе межреберье, третье ребро, третье межреберье. И, наконец, шестая точка аускультации – точка аускультации клапана, митрального клапана, четвертое межреберье слева от грудины. Угол Людовика, второе ребро, второе межреберье, третье ребро, третье межреберье, четвертое ребро, четвертое межреберье.